Я музыкант. Мало того, я никогда в жизни, у меня не было никогда дачи. Ни дачи, ни огорода, ничего. И для меня, кто бы мне сказал 5 лет назад, что я буду всем этим заниматься, я бы просто рассмеялась в лицо, потому что я вообще северянка, я с Воркуты. Я впервые в жизни увидела, как вишня цветет в 18 лет, когда я поехала поступать в институт. Я знала, что приедет моя мама в Германию, и чтобы как-то ей было это в охотку здесь приспосабливаться, мы решили ей купить дачу. Вот это у нас 2 парника. Один с помидорками. Здесь он уже первые помидорки зеленые. А это парник огурцы и помидоры. У меня здесь виноград вместе с розой. Роза отцветает, и как раз вот виноград начинает. Когда мы разговариваем со своими друзьями с Украины, у которых 22 сотки, и они вот эта бесконечная буква «зю» ты стоишь, и у тебя выходные пролетают вообще как одно мгновение. Если бы это было 22, так тогда мне не работать ничего, то есть я должна была только этим и заниматься. Это дачи нет, никогда. Так как Капут находится очень близко от Потсдама, то здесь очень удачные участки, то есть здесь люди быстро приезжают на свои дачи. Этот Феррайн, он взял в аренду 40 лет назад вот эту землю у города на 100 лет. То есть, когда человек покупает этот участок, он не покупает полностью землю. Все, что здесь находится, это твое, но земля – это города. Здесь участки дорогие. Мы 5 лет назад покупали, это стоило 10 тысяч. А сейчас это стоит уже гораздо-гораздо больше. И сразу нас предупреждают о том, что здесь у нас есть правила определенные. Например, правило: треть участка должно быть засажено овощными культурами. Приходит, например, помощник председателя или сам председатель, и начинает шагами высчитывать, сколько у меня засажено каких культур. Приходится подстраиваться. И я думаю, что далеко не каждый бы согласился на такое, потому что это действительно это ущемление какой-то вот своей внутренней свободы. История всех этих правил восходит к послевоенному периоду, когда еды было мало и нельзя было зайти в любой супермаркет и купить, что пожелаешь. Ну и люди начали сами все сажать, чтобы прокормиться. На Востоке меня поражало, что большая часть участка отводится под посадку овощей и фруктовых деревьев. Гораздо большая, чем на Западе. И особенно в эти трудные времена пандемии, я могу сказать, дача стала просто Божьей благодатью. Возможно такая ситуация, что каким-то образом вы не сойдетесь с соседями. Если вы итальянской натуры человек, шумный, любящий погулять, то есть такие места, где это не любят, причем их большинство. Они могут проголосовать все за исключение. Мы своего рода дачная ассоциация, и каждый арендатор здесь является членом нашей ассоциации. Раз в год мы проводим так называемое общее годовое собрание. Да, я был осужден. Здесь у нас есть правила определенные. Ты не имеешь права проводить больше, чем 2 недели, потому что почту ты не имеешь права получать сюда, а на государственные и биамтовые письма ты должен ответить в течение 2 недель. У меня мама с папой пенсионеры, когда еще папа жил, они жили дольше. И на них даже написали. Лампочка горела в доме, и они написали. То есть это все люди, которые выросли во время ГДР, они привыкли к этому, писать анонимки и 5-10. Что ж, здесь я могу говорить только от имени нашей дачной колонии. Тут такого нет. Я не хочу стричь всех под одну гребенку и утверждать, что на Востоке все пишут анонимки. Но я думаю, что есть такие господа, в которых это сидит так глубоко, что они порой даже не осознают, что делают. Мне выпал, в кавычках, счастливый билет. 20 лет своей жизни я прожила на Востоке. Тогда еще стояла стена. Это было по семейным обстоятельствам. В 21 год я бежала в Западный Берлин. Те 10 лет, которые я прожила в Восточном Берлине, были для меня наказанием всей моей
моей жизни. Это я не говорю о том, что мне даже доводилось посидеть в тюрьме однажды, потому что я просто очень прямой человек и не всегда могу вовремя прикрыть рот. С человеческой точки зрения я должна сказать, что люди на Востоке более открытые, и, на мой взгляд, они точно не зануды. У них больше товарищеского отношения друг к другу. В западной части это скорее не так. На Западе всегда есть некая дистанция. Это такая милая, любезная, но дистанцированность между соседями. На Востоке это все же больше по принципу «моя дверь всегда открыта, заходи». Моя дверь всегда открыта, заходи, а то я на тебя донос напишу. Тут что-то не сходится. И опять же, это из той же истории, что исходные данные общие, например, с постсоветскими странами, как возникли дачи в послевоенное время, нет еды, кормят огороды, ну какой разный итог. В некоторых регионах России люди тоже, может быть, кормятся только с участков, но при этом сажают, что хотят. А у немцев со снабжением поставлено лучше, но при этом какой-то чрезмерно военный порядок немножко, нет, с высадкой огородных культур. Может быть, это история о том, как люди с посттравматическим синдромом в посттоталитарных обществах встретились в новых, очень приятных, дачных, расслабленных условиях и давай как-то друг друга репрессировать, устраивать партсобрания, обсуждать друг друга, осуждать, в том числе, как сказал Эдуард, герой репортажей друг друга, и писать доносы, пока обедать не позовут. ЧБЗ с Марией Макеевой.